-ти пункт прокату туристичного спорядження 30-річний Назар вирішив після того, як скористався послугами подібного бізнесу. Зрозумів, на цьому можна непогано заробити. Справа тепер сімейна. Як у вас виникла така ідея прокату спорядження? На самом деле, як то я один раз столкнувся, коли находился в Харкові по старій роботі. Мені понадобилась палатка, спальники, каремати. И тогда я спросил у друга, который там жил, а где его можно взять, может быть, у него есть. Он говорит, есть прокаты. Вот. Мы тогда в тот момент обратились в прокат, и я подумал, почему бы себе таким не воспользовался. Вот. И как раз на начало, в момент кризиса, скажем так. В ну, 2008-2009 год очень было плохое положение в компании, в которой я работал. Я принял такое решение уходить. И как раз у меня там было небольшое количество своего снаряжения. Буквально два спальника, палатка и два каремата, скажем так. И у нас тогда был один котелок с Вали. Вот. Мы создал я сам свой сайт небольшой, скажем так. Вот. И буквально через там 5-6 дней у нас уже появился первый клиент, который у нас взял палатки, спальники и карематы. В принципе, с этого все и началось. такой вот наш бизнес. Стартовый капитал у вас там приблизно было 500 долларов. Сколько? До, я бы сказал, не 500 долларов, до Полтори тисячі гривень не набила гетатак. на те, що ми на своє обладнання потратили деньги там якби ну, как бы своє по по факту і здавали. Тисячі полтора -15 гривни сімейний бізнес починали з невеличкого капіталу. Назар сам створив вебсайт, обійшлося це у 500 гривень. Спорядження зберігали у власній квартирі. Офіса та складу спочатку не мали. Тож ми поняли, шторжи вдома. Вот этот инвентарь, который занимает место, мы решили, что он должен приносить нам деньги. Первый заказ у меня взяли вот четырехместную палатку, ребята, и удочки. Я выдавала Истину, ребенок мне помогал. Это был первый такой заказ. Первые два месяца, наверное, мы получали деньги с проката с маленького, и сразу же мы их никуда не тратили, даже на проезд, никуда абсолютно. Мы сразу покупали новое снаряжение. Вот. И потом у нас был небольшой запас своих денег. Мы уже докупили больше снаряжения, поняли, что это, на этом можно как бы зарабатывать деньги и как бы расширяться дальше. Это, это имеет смысл. Какие были складности на, на старте? Ну, я думаю, что... Трудности только всегда одни – это клиенты и количество клиентов. То есть каждый бизнес выезжает только только из-за количества клиентов. Ну я не знаю, как у остальных, у нас очень много советует. То есть каждый друг, в основном, то как бы из нашего опроса процентов, наверное, 60 наших клиентов – это люди, которые пришли по совету какого-либо друга. Угу. Почему? Потому что мы свое снаряжение стараемся все время держать в чистоте, то есть все там стираем. Ну, понятно, что есть у кого-то какие-то погрешности. Понятно, что не всегда это возможно бывает, но мы стараемся придерживаться этого принципа, что для клиента должно быть все самое лучшее. То есть мы чистим, стираем, у нас для этого есть очиститель, который мы как бы приводим в порядок в свое снаряжение. То есть убиваем бактерии, скажем так, потому что ну, неизвестно какой человек. Если очень уже в плохом состоянии находится снаряжение, то приходится его стирать. Если стирка уже не помогает, то мы его убираем и покупаем новое. Постійно поновлювати асортимент прокатного спорядження для цього бізнесу вкрай важливо, адже попит на товари щороку міняється. Якщо в перший рік каже Назар, клієнти активно брали намети, спальники, керемати, вже в другий замовляли човни та вудочки. В цьому році хедлайнери прокату, столи, стільці, шатри, мангали та казанки. Вам вдалося вже свої стартові капітали в принципі повернути і окупити цей бізнес. Так, да, в принципі, бізнес сам по собі а как бы, если правильный подход к этому, окупается очень быстро. То есть, в принципе, если мы тратим там, 60 тысяч гривен на зимнее снаряжение, сезон, там, три месяца оно окупается. На следующий сезон мы уже, как бы, зарабатываем. А зимовый бизнес, что нам потребно? 60 тысяч у нас, например, есть, и что, на что их выстрашить? В среднем их хватит, это где-то на 15 сноубордов, на где-то 15 пар лыж. Если подходить глобально, то есть не просто лыжи и сноуборды, а также каски необходимо, пар 20 касок, маски. Лучше, на самом деле, лучше на это денег не пожалеть. Почему? Потому что как бы бизнес окупается очень быстро. Вот, то есть там бизнес-план на три года не, ну, не, нужно делать, скажем так. Вот. Лучше для этого купить хорошее снаряжение, потратить на это деньги, и оно, оно себя оправдает. То есть снаряжение, которое хорошее, оно прослужит минимум два сезона. Потом его можно продать, люди, из которых ну, покупают бэушное снаряжение. А покупать БУ сразу, ну, неизвестно, как его использовали, неизвестно, где оно было. Вачкам Назар радить відкривати прокат зимового спорядження, адже воно, за словами підприємця, має більший попит. Хоча літнє обійдеться дешевше, приблизно у 30 тисяч гривень. Починати підготовку варто з вересня жовтня тоді створювати вебсайт та просувати його по соціальних мережах та форумах. Чи є а, певний спосіб, як рекламувати себе в цьому самому бізнесі? Вы знаете, мы как бы я же не опытный маркетолог, поэтому мы все делали методом проб и ошибок, вот. И на сегодняшний день то, что к какому мы результату пришли касательно проката, это только работают форумы, форумы э, активного отдыха, скажем так, э, там социальные сети и поисковые системы. Это самое лучшее, как бы скажем так, не тот бизнес, которым нужно вешать бигборды там по городу и там рекламой в метро заниматься. А в принципе, много клиентов? И чи можно сказать, что сейчас, за три года, их стало больше, чем было, например, три года тому? Как бы мы стараемся все время делать, чтобы у нас был прирост. Как бы прирост минимум на 20% в год. Вот. Но как бы люди, людей становится больше. Но телефонов, лично клиентов, которых нам общаются, на тысячи две у нас телефонов уже как бы насобиралось за этот то есть как для проката. Это способ что... лояльности да, клиентов. То есть да. вы их... СМС э... рассылку там пишем в каких-то акциях. То есть как-то стараемся их удержать и привлечь этих клиентов. Ну, заново. То есть, там. Либо какие-то новинки у нас появляются, мы тоже мы делаем рассылку о том, что у нас есть там появилась новая пара лыж там, в прокате. Или, Ты там, працю? ну, скажем так, если процентов 5 от общей суммы людей, как бы нам перезванивают время и интересуются. Вот. Із общі, десь 2000 смс сек відправили, 5% к нам, грубо говоря, облетіла. Mm -hmm. В принципі, я вважаю, що це неплохой не показатель. Залучати нових клієнтів допомагає і новий напрямок бізнесу. Організація свят. Його від самого початку курує дружина Назара Валентина. была заявка от клиентов по прокату постоянных, что, может быть, вы сможете нам сделать пикник для, нашего, ну, для нашей компании. Ну, мы решили, почему бы нет, мы сами как бы себе делаем достаточно интересные пикники. Почему бы не сделать людям? Все прекрасно знают, да, что сейчас компании, они немножечко экономят на развлечения своем. Если раньше это были корпоративы со звездами, да, то сейчас это корпоративы э, с большим количеством людей, но на природе, с бадминтоном, ну, если есть детки, может быть, мороженое для деток, анимация, ну, там, ведущий. Э, недавно большой банк э, заказал такой корпоратив, казалось бы, банк может себе позволить, да, ну, вот они вот, Экономили 600 человек, но были на пикнике просто. А для тех, кто вырешил такие открытые, ваши курады? Этим стоит заниматься, тем более в том случае, когда есть ну, небольшой, даже возможно, капитал для, для старта. Вот. Очень важно найти недорогое помещение. Очень многие проват, прокаты. Живут просто в гаражах, потому что там, там, там недорого. Но не каждый клиент придет в гараж снимать сноуборд. Деньги нач должны начать крутиться. Да? То есть можно, если позволяет квартира, можно это делать и в квартире. Э -э искать офис лучше вначале найти только склад. То есть как бы для проката нужен склад, и человек спокойно себя, ну, вот, который выдает, да, он себя комфортно чувствует на складе. Офис нужен уже, когда еще что-то отдельно, да, еще какие-то виды другие деятельности есть. А когда их нет, то зачем тратить зря деньги на офис? А офис, ну, как бы это не, не дешево. Mm -hmm. вот, поэтому лучше все таки склад. В этом бизнесе, скажем так, если с малым капиталом, то нужна усидчивость. Усидчивость, потому что получаешь деньги, сразу же куда-то вкладываешь а не тратишь, а если просто их брать и тратить, то в итоге ничего не получится. В принципе, это в любом в любом деле, которое, с стартовало стартовала с небольшим капиталом.